Желтый ветер, эпопея вторая, свежая струя. Их. И. Вах. Это другого? Я понимаю, многие из вас разочарованы, но задайтесь вопросом, каким образом вода по трубке поднимается выше, чем ее уровень в бутылке. Бра-бра-бум-бум. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Холодно. Люди, никогда не выходите снимать видюхи в холодный коридор в коротких шортиках, даже если у вас очень волосатые Ноги. Итак, для самописки нам понадобится бутыль с водой, табуретка и 6-метровая капельница. Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Итак, теперь, когда мы присоединили бутылку самописку к остальной капельнице и открыли все вентили, на самописку действует давление столба жидкости, равного длине капельницы. С каждой каплей, залитой нами в капельницу, давление внутри бутылки песуньи увеличивается. На всякий случай хочу напомнить, что в бутылке сжимается воздух, а не вода. И если вы попробуете зарядить полную бутылку, у вас ничего не получится. Зарядка бутылки занимает достаточно много времени, для того я и взял с собой табуретку. Ях-мях-мях. Так, я зарядил бутылку. Посмотрим, что у нас получилось. А если сжать, получится подальше. Самое то огурцы поливать. Ну что ж, пошли потом на что-нибудь. Он вместимее, чем я думал. Пустой. На этом все. Встретимся в новых эпопеях желтого ветра.